Так, сейчас постараемся что-нибудь пободрить. Я сразу понял. Бодрить вас надо. Сейчас будем бодрить. По возможности. Это на ключ, положите, что у нас потом. Ну, можно и так. Ну, мне наклоняться, да. Так интереснее, да? Конечно. Загадочно. На столе не надо. Так, ну, надо, значит, наверное. Он вытащится. На Москву дышало лето, раскаленное жерло, душной ночью до рассвета время тягостно ползло. Не спалось, чесалось репа, не хотелось верить слепо в то, что жизнь идет нелепо, и башку давно снесло. Быть такого не могло. В кассах не было билета на счастливое число. Что такое, ребята? Будьте же я настраиваю. Нет, это у меня рука, просто у меня... Рука больная. Рука. У меня контрактура. Приходится с ней бороться все время. По-другому никак, только так. Сейчас. Ладно, начнем сначала. На Москву дышало лето, раскаленное жерло, душной ночью до рассвета время тягостно ползло. Не спалось, чесалось репа, не хотелось верить слепо в то, что жизнь идет нелепо, и башку давно снесло. Быть такого не могло. В кассах не было билета на счастливое число. В массах не было ответа, от кого ломать весло. Суд преследовал поэта, строго требуя запрета. Объяснялось просто это, от стихов судью рвало. А вот это быть могло. Скорой помощи карета застревала, как назло, ароматом туалета от кабинок понесло. Из парадного портрет патриарх Филарета назиданием с того света что-то липкое ползло. И тогда в природе где-то перемычку прорвало, и пошла с небес потоком сумасшедшая вода, понеслась по водостокам, как в туннелях поезда. Кто под... оглушенные потопом, кто к подъездам, кто к воротам, как мигрант по Европам, все рванули кто куда. Если смыть с меня Европость и пустить на самотек, я могу сорваться в пропасть, не поймешь, какую область. Ну что тогда произойдет? Подворотня на Солянке, в ней народу дополна, вроде временной стоянки. Если ливень льет ливмя, две промокшие пацанки лопачат, как иностранки, джин и тоник пьют из банки недалеко от меня. Я как мачо на фиесте, возбужденный суетой, и рекочет на насесте над куриной толпой. С ними рядом, но не вместе, дескать, вы ко мне не лезьте. Отогнув кружочек жести, пью из бочки золотой. Если смыть с меня Европость, что со мной произойдет? Вертолет, отбросив лопасть, и извините за подробность, в землю матушку войдет. А земля, хотя и мать, врежет так, что не собрать. Бочка, тьфу, одно название. Да и джин, как и там джин,
Подворотное связь, подворотное стоянье, мимолетное свидание, две улыбки на прощанье, расстаемся и бежим. Водопад под дождь наружу, оступаясь и скользя. Здесь нельзя, сейчас нарушу, а иначе здесь нельзя. Вал воды, машин, лавина, окна, брызги, купола. Под влиянием экстрима чувство жизни обострима. Хороша Москва без грима, обнажилась, поплыла. Если смыть с нее Европость, что с... я нырну за нею в пропасть. А что же ждет меня на дне? Будет Азия на мне. Оптимизма не теряю, в переход к метро ныряю, то по центру, то по краю, прорываясь как могу. И уж точно понимаю, из Москвы не убегу, потому что в ней рожден и крещен ее дождем. Привидение ехало в лифте, колыхаясь на фоне двери. Значит, снова кого-то в конфликте до посмертных чудес довели. Он теперь не то тень, не то плазма, черно-бел, слепое кино. Господа, не пугайтесь напрасно, привиденье ничуть не опасно, а присмотришься даже смешно. Привиденье в пролеты ныряло, принимая причудливый вид. Из какого оно материала, почему так свободно парит? Как так может без скрипа, без стука, тут и там возникать налегке? Это паранормальная штука, ну-ка, что там бормочет наука, а? Здесь наука в глухом тупике. Привиденье плыло и пело, еле слышно на все голоса, уклоняясь от твердого тела, никому ничем не грозя. Но в него истерично плевали и святою водой поливали, лыжной палкой пыряли в зашей, гнали газом, петардой взрывали, матюгами его покрывали, посылая все далее-далее, объявляли войну аномалии, изгоняли со всех этажей. Так народ привиденье обидел, что в отчаянье приведено. «Укажи мне такую обитель!» — на стене написало оно. И ему отозвались в подъезде, где два призрака выпив по 200 и два раза по 150. Привиденье не встретили матом, а напротив, как с другом и с братом, на троих раскурили косяк. И ушло привиденье в город, где все тлело, шипело, цвело. Весь обнюхан, обкурен, обколот, город спал, выдыхая ЦО. Привиденью бомжи подивились, повскакали бухлом, поделились, пригласили, садись, посиди. Привиденью ночные подруги протянули и ноги, и руки, навязать попытались услуги, чтоб на бабки его развести. Но они промахнулись под люки, привиденье уплыло под люки городской коммунальной сети. Там оно теперь обитает в тех местах, где теплее и сырее. Вдоль коллектора плавно летает, имитируя стон упырей. И кошмарную жуть нагнетает, возникая в лучах фонарей. Не заманишь туда слесарей, делай ноги, ребята, скорей. Ну его нафиг! Особое видение мира. У кого? У вас. У меня? Да. Каждая песня это прям смородок. Ну, наверное. Спасибо. Очень оригинально. Так. Я избегаю сложных. Напрасно. Песен. Напрасно. Да, напрасно. Мне кажется, сегодня какой-то усталый день. Не, хороший, хороший. Ну, ладно. Разбавим сложностью. Ну,
Ну, тогда можно немножко посложнее. Да что ж такое-то, эта рука не действует. Усложняйте. А вы о ней не думаете? А? А вы не думаете про руку? Просто сложно. А мы не слушаем гитару. Ну, молодцы, ладно. Для нас самое главное слова. А слова у вас прекрасные, а все остальное. Золотой ты человек. Это наша старая школа. От нас не будет, что тогда с авторской песней? Ничего. Так. Птичка, что-то я хотел. Сложненькое что-то. Мы умные песни тоже понимаем. Ну хорошо. Да нет, я не сомневаюсь. Просто настрой такой, что... Ну, хорошо, давайте так. Из-за острова на стрежень, где простор речной безбрежен, где Господь один безгрешен, остальные все черные, где гудят ветра сквозные, вспенив гребни водяные, выплывают расписные стеньки разина, чем мы. На переднем Стенька разен, в стельку пьян и безобразен, взором грозен, мордой красен, обнявший сирит с княжной, он челном не управляет, свадьбу новую справляет, третьи сутки пьет, гуляет, самый веселый и хмельной. Позади вдруг слышен ропот, братцы, я имею опыт, острый глаз еще не пропит, хоть и много я принял, о раздолье лиходею, я гляжу и холодею, как он общую идею в раз на бабу променял. Этот ропот, эти слухи, вестник смуты и разрухи, отчего народ не в духе, от того, что народ. И за власть свою со страхом, чтоб не кончить дело крахом, персиянку мощным взмахом Стенька на руки берет. «Волга, Волга, мать родная, расплещу тебя бедная!» — крикнул Стенька, подымая ввысь красавицу княжену. «Я за то, чтоб год от году умножать твою свободу! Сколько хошь спущу народу на набежавшую волну, что собаки приуныли, уж от пьянства не больдыли, ближних, что ли, не топили, отвечай и не дрожи, кто в борьбе за Русь родную держит линию иную, грянем, братцы, уданую на помин его души. Эх, не будь я Стенька разен, он на пристани магазин, выливаем водку на зимь, открываем коньяки, в этом море окаянном по колено только пьяным, хуже не быть атаманом с Волги матушки реки. Из-за острова на стрежень выгребай, пока успешен, душу грешную потешим, все равно обречены, времена придут иные, и шальные, и дурные, еще вспомнят расписные Стеньки разина челны. Не забудем, как в подвале в достопамятном году хрен моржовый выдавали по талонам на еду. Вся страна жила в порыве боевом и трудовом. Сталь варили, землю рыли, утираясь рукавом. В небе летчики парили, а в море плыли моряки. Все о мире говорили, поднимая кулаки. Вместо хлеба, вместо мяса, а хрен моржовая еда для трудящегося класса заменяла все блюда. Ели, пили, пировали, и никто не унывал. Друг у друга хрен не рвали, а если надо, шли в подвал. С номерами на коленке, на груди, на животе становились вдоль по стенке. Вон отсюда кто не те.
вам не снилось, что творилось в достопамятные дни? Там светилась справедливость, как болотные огни. Не по кучке, не по штучке, а в одни руки полхрена. Так народ дошел до ручки, и прославилась страна. Есть на карте Отечества место необъяснимое. Там живет человечество, отовсюду теснимое. Сама варится варево, сама садится курево. И в деревне Даваево, и в деревне Дануево. Сама варится варево, сама садится курево. И в деревне Даваево, и в деревне Дануево. Загрязненной поверхности возле них не замечено. О сохранности местности беспокоиться нечего. Загрязненной поверхности возле них не замечено. Там во тьме неминуемо светит незабываемо. Три домишки Дануева и четыре Даваева. Там во тьме неминуемо светит незабываемо. Три домишки Дануева и четыре Даваева. Плодоносит смоковница, и душа исцеляется. Самогон самогонится, но никто не валяется. Ах, жизнь моя раздолбаева, и я пустил бы ко дну ее. Да вот прибился к Даваева, ну, конечно, к Дануева. Ах, жизнь моя раздолбаева, и я пустил бы ко дну ее. Но прибился к Даваева, эх, заодно и к Дануева. Старый друг мой единственный, исключительно правильный, сгинул в поисках истины, кривосудьем затравленный. Но осталась вдова его, дама возраста среднего. Доживем с ней, вдова его, до денечка последнего. А в день осенний вдова его, в день осенний Дануева, облетает листва его, обещая весну его. Есть на карте Отечества место некриминальное. Там живет человечество абсолютно нормальное. Поднимается зарево, жгут соседи Даваева. Вся кругом дыму его. А что приснилось? Да ну его! А там во тьме неминуемо светит незабываемо. Три домишки Дануева и четыре Даваева. Тестостерон, тестостерон, как сумасшедший с топором, он так и прет со всех сторон, за ним беда. Вот во врага вцепился враг, их накрывает общий мрак. Если ты совсем дурак,
ныряй туда, ныряй туда. Нырни туда и утони, резину долго не тяни, мелькнут кроссовочки одни, и был таков. Тебя помянут кое-как, конечно, скажут, вот дурак, хотя играл он только так, без дураков. Дурак врывается в толпу, вокруг него табу, ату, а у него горит во лбу особый знак. И ни при чем тестостерон, он просто чувствует нутром, что этот мир точь-в-точь как он. Весь мир дурак. Тестостерон, тестостерон, как сумасшедший с топором, он так и прет со всех сторон, и как всегда. Вот здесь свои, а это враг, но обернется все не так. И если ты, и неизвестно, кто дурак, ну что ж тогда, ныряй, да. Из Сахары дует ветер, поднимая нашу песню до небес. Только пыль летит за нами, с нами Бог и с нами знамя, и тяжелый карабин наперевес. Только пыль летит за нами, с нами Бог и с нами знамя, и тяжелый карабин наперевес. Я всегда был храбрым, малым, может, стану генералом, но если мне не выйти из огня, от несчастья такого ты найдешь себе другого и навеки позабудешь про меня. От несчастья такого ты найдешь себе другого и навеки позабудешь про меня. Если кто сегодня помер, без него играем в покер. Тут ребята не жалеют ни о ком. Есть у каждого в резерве деньги, слава и консервы, и могила, занесенная песком. Есть у каждого в резерве деньги, слава и консервы, и могила, занесенная песком. Командир у нас хреновый, несмотря на то, что новый, только нам на это дело наплевать. И не хуже, и не легче было бы выпить, чтоб покрепче, все равно с какой холерой воевать. И не хуже, и не легче было бы выпить, чтоб покрепче, все равно с какой холерой воевать. Мы уходим на рассвете, из Сахары дует ветер, поднимая нашу песню до небес. Только пыль летит за нами, с нами Бог и с нами знамя, и тяжелый карабин наперевес. Только пыль летит за нами, с нами Бог и с нами знамя, и тяжелый карабин наперевес. Я думал, что ты Киплинг написал. Это мы с Киплингом. А? Это мы с Киплингом. Ну, я просто... ну да, мы с ним как-то выпили и это самое. И зачинили. Ну это перевод, а? Я в детстве думал. Ну ты молодец. А некоторые даже и не в детстве. И не в детстве, да, хорошо. Сохранили от детства что-то. Так, секундочку. Ну ладно, а я понял, сейчас вот в эту сторону тогда. Нужно будет. Сейчас. О, тогда что-нибудь из старого, из 16-го года. Когда мы с тобой были молодые. Да, и чушь прекрасную несли. Масло. Наташка, Наташка, ей-богу не вру, ты словно ромашка стоишь на ветру. Давно я заметил с весны до весны, все ветры на свете в тебя влюблены, все ветры на свете в тебя влюблены.
разлука нахлынет холодной волной, везде твое имя горит надо мной. Дорог не измеришь по снегу, по льду, но веришь, не веришь, к тебе я приду. Но веришь, не веришь, к тебе я приду. Наташка, Наташка, чужая жена, налей мне, Наташка, стаканчик вина. Мне будет приятно, но только прости, пора мне обратно, пора мне идти. Пора мне обратно, пора мне идти. Душа нараспашку и все ерунда. Наташка, Ромашка, прощай навсегда. Несут меня ноги дорогой другой, а ты на пороге махни мне рукой, а ты на пороге махни мне рукой. Дороги, рассветы, косой горизонт, последнее лето промчалось грозой, а на сердце тяжко, ей-богу, не вру. Да что ж ты, Наташка, стоишь на ветру? Да что ж ты, Наташка, стоишь на ветру? Счастья нет, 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 монет нет, нет, и кларнет нет, нет, не звучит головой, ой, ой, и не кивай в ответ, все равно твое сердце молчит. Головой, ой, ой, и не кивай в ответ, все равно твое сердце молчит. Сколько драм, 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 килограмм, грамм, грамм, завтра будут кричать по стране. Кораблям, брам, брам, городам, дам, дам, и вам, мадам, дам, дам, а во мне. Кораблям, брам, брам, городам, дам, дам, и вам, мадам, дам, дам, а во мне. Разнесу, суд, суд, эту весть, есть, есть, и ветра, и морская волна. Был брюнет, нет, нет, стал седым, дым, дым, и погиб, гиб, гиб от вина. Был брюнет, нет, нет, стал седым, дым, дым, и погиб, гиб, гиб от вина. Человек век, век не поймет, мед, мед, как его дурака не тирань. Чтоб иметь, медь, медь, ерунда, да, да, а не иметь, медь, медь, то ж дрянь. Чтоб иметь, медь, медь, ерунда, да, а не иметь, медь, медь, то ж дрянь. А не поймать, мать, мать, мне удач, дач, дач, ничего для себя не найду. Под луной, ной, ной, на сугроб, гроб, гроб, как олень, лень, лень, упаду. Под луной, ной, ной, на сугроб, гроб, гроб, как олень, лень, лень, упаду. Я забыл, был, был, что любил, бил, бил, что хотел, тел, тел я найти. Кабачок, чок, чок, погубил, бил, бил, и затмил, мил, бил мне пути. Кабачок, чок, чок, погубил, бил, бил, и затмил, бил, бил мне пути. Счастья нет, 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 и монет нет, нет, и кларнет нет, нет, не звучит. Головой, ой, ой, не кивай в ответ, все равно твое сердце молчит. Головой, ой, ой, не кивай в ответ, все равно твое сердце молчит. Солнца нету, снег и дождик, нету сна, сплошная явь. Нарисуй меня, художник, только рожу мне исправь. Помоги ты мне подумать, что меня прекрасней нет, чтобы в зеркало не плюнуть, полюбуюсь на портрет, полюбуюсь на портрет. Сделай так, чтоб был красавец, ноги прямо, грудь вперед, чтоб стоял плечом, касаясь белокаменных ворот. Нарисуй мне взгляд лучистый и размах придай плечу. Мы ж с тобою реалисты, я тебе денег заплачу. И я тебе денег заплачу. А вокруг меня явления только чуть преобразуй. Вместо света представления день творения нарисуй. Без открытия Америк обойдемся как-нибудь. Нарисуй мне близкий берег, будет радостней тонуть. Будет радостней тонуть. Солнца нет, а мне не спится. Торопясь, как муравьи, принимают живописцы предложения мои. По подвалам я скитался, все облазил чердаки. Но хоть один бы отказался, я б к нему ученики.
чередою плывут дирижабли, оттопырив свои дирижабры, а вернее сказать, плавники под течением небесной реки. Так плывут, словно щука велела, не виляя ни вправо, ни влево, облаков перекаты мели, проплывая по воле Емели. А Емели превыше всего и свобода, и свобода, и воля его, и свобода, и свобода, и воля его. Возлежит на балконе Емеля, ни малейших забот не имея, позабыв, куда делась земля, обалделый, как все дембеля. А душа его плавает где-то по какую-то сторону света, неизвестно в каком далеке, по безбрежной небесной реке. И с таким восхищением в глазах, словно нет ей и не будет дороги назад, словно нет ей и не будет дороги назад. Быстрой стаей, как рыбы пираньи, сквозняки проскользнули дворами, чтобы пыль опаленных земель отлетела от спящих Емель. Оторвавшись, плывут дирижабли, и тела их не рыбьи, не жабьи, а легчайшие в мире тела одевает небесная мгла. А с позиции тяжелой земли все бинокли, все прицелы, все ракеты на них навели, все бинокли, все прицелы, все ракеты на них навели. Устали еще? Нет. Вы мне дайте знак. А то я что-то раздухарился. В руку тренируется. Что-то и про руку забыл. Тренируйте. Не думайте. Да и мы, признаться, про нее забыли. О! Может, и вылечится, пока играет. Чем сложнее, тем лучше. Сейчас. Осторожно, боясь искалечиться, выбирались из зоны боев человек и его человечица с человечком годов четырех. За пределы знакомой окрестности, перепаханный как под посев, уходили они к неизвестности, от своих, от чужих, ото всех. Чтоб с поклажей напрасно не мучиться, уходили они налегке. За спиной у них вместо имущества человечек дремал в рюкзаке. Шла за ними война, как положено, не считая нисколько за грех, что останется мелкое крошево от своих, от чужих, от всех. Не поверив, что мир обеспечится, из родных уходили краев. Человек и его человечица с человечком годов четырех. Шли солдаты от крови нетрезвые закреплять переменный успех. Шли проклятия, шли соболезнования от своих, от чужих, от всех. Есть надежда, на чем она держится, если жизнь ненадежный продукт, что пройдут осторожные беженцы, до конца это поле пройдут, и заглохнут военные действия, и оставят в покое народ, и счастливыми будут известия, а душа все равно не умрет.
Браво. Немножко сменим регистр. Жили два наших деда в доме номер 103. И каждый дед на соседа держал обиду внутри. Один наш дед был никчемным, другой примером для нас. Один, как все, был ученым, другой дед был водолаз. Один дед был лоботрясом, другой науку долбил. Один дед был водолазом, другой дед баб не любил. Ой, сейчас, минуточку. Слушайте. Нет, это не в этом дело. Один дед был... Сейчас. Подожди, книжки под руками нет. Так. Сейчас. Да, там на алфавитном указателе она есть. Как называется? Сейчас. Ну, надо же. Это, да, два деда. Подсказка. Да, не так. Один дед был очень развит, другой в разврате погряз. Один дед не пил даже в праздник, другой дед был водолаз. Один дед был лоботрясом, другой науку долбил. Один дед был водолазом, другой дед баб не любил. Совершенствует разум тот, кто в книжку глядит. Один дед был водолазом, другой дед был эрудит. Хвастал дед перед братом, что судьба удалась. Ага, один дед стал кандидатом, другой дед был водолаз. А дед был для парада, другой дед был без штанов. Один дед делал, что надо, другой дед делал, что мог. Один скопил много денег, другой все тратил 100 раз. Один дед стал академик, другой дед был водолаз. Постарели оба деда, дедов замучил прогресс. Один дед спал до обеда, другой с утра в воду лез. Я им, конечно, не критик, но твердят и сейчас, что один дед стал паралитик, другой как был водолаз. Мы их память не тронем, по кладбищу пройдем. Один дед был захоронен, другой дед был погребен. Встанем в траурных позах, чтобы слеза пролилась. В сплоченной семье водовозов нашелся один водолаз. Распалась, немало пропало, но что-то осталось. Остались равнины, остались холмы, остались руины, а нам хоть бахни. Мы сами строили, сами и сами ломали, и мир потрясали своими умами. Да где ж теперь эти крутые умы,
кого нет на свете, а кто за холмы. Эх, ма, елки-моталки, блев, тьма, бабки-гадалки, белки-балделки, стрелки-трынделки, другая страна, вот и нам. Что с воза упало, проворным досталось, что плохо лежало, неплохо отжалось, а воз и поныне скрипит где-то там, идем по равнине, за ним по пятам. Хранимые Богом, водимые за нас, идем по дорогам, и вот показались развалины вместо великих руин. Еще неизвестно, чего натворим. Эх, ма, елки-моталки, глянь на наши игралки, белки-бруталки, стрелки-стрелялки, а ну как война, вот и на. Империя пала, разбилась, распалась, да нет, не пропала, замешкалась малость. Все те же равнины, все те же холмы, остались руины, останемся мы. Давай под одной из знакомых руин кернем по одной, по второй повторим. Где бредни, где правда, не понял никто. Вот так нам надо, не знам за что. Эх, ма, елки-моталки, нет дна нашей нырялки. Белки-вертелки, стрелки-терпелки, а нам хоть чума. Эх, ма! Ну что, своему еще чувству. Немножко, да, одно? Да, побольше. Нужно много. Ой. Чтобы рука прошла, Кантик. Значит, так попроще сейчас. А вот песенка, которую... Песенка 65-го года тоже она такая. Ну, я ее забыл просто. Я тогда же ее пел, и тогда же я и забыл ее. А ее нашли в фонограмме где-то, значит, и говорили, вот что такое. Я говорю, о, точно. И даже девушку вспомнил эту, про которую. Очень простенькая песенка, вот такая. Очень, да. В эту осень до рассвета очень просто не уснуть. Ах, луна какого цвета? Расскажите кто-нибудь, расскажите кто-нибудь. Ну какой она бывает, эта самая луна? То ли может голубая, то ли рыжая она, то ли рыжая она. Но лунатиков похожий двое ловят тишину. Вот, наверное, прохожий что-то знает про луну, что-то знает про луну. Но сказал он так поспешно, поглядев по сторонам: ах, простите, я не здешний, не могу ответить вам, не могу ответить вам. Двое бродят до рассвета, город прячется во тьму, а луна какого цвета, неизвестно никому, неизвестно никому. Так, ладно. А вот это... Сейчас я скоро закончу. Четыре. Так, это вот у меня есть такие... Такая серия народных романсов. Народный романс, ну как я его понимаю. В любом случае, у народа он имеет успех. Ну, непонятно почему. Ну, так знакомая такая эта самая интонация. Мы спешили на станцию Монина, поспевая часам к десяти. Ты была уже так налимонена, что тебя приходилось нести. С тебя падали туфли модельные, и платок улетал с головы. Равнодушные люди отдельные
усмехались и были правы. Не заметил я, сколько мы приняли, беззаботно встречая весну. Мы открыли глаза во Владимире, а ведь ехали вроде в Москву. Твоя тетка Марина Аркадьевна нас пригрела, насколько могла. А потом вероломная гадина, что ж ты сделала, с кем ты легла? Ты со мной поступила по-наглому, никогда я тебя не пойму. А я плюнул и нанялся к Вагнеру по контракту пахать на войну. Я не то чтобы лезу под выстрелы, но когда подойдет мой черед, пуля в сердце отверстие высверлит и ошибку в душе зачеркнет. Ну а если нежданно, негаданно на ветру не погаснет свеча, меня встретит Марина Аркадьевна, как я ей обещал сгоряча. По дороге на станцию Мунина, где над нами смеялся народ, в суматохе колечко обронено, будьте счастливы, кто подберет. Литым стеклом гололедица, из-за этого народ попадает в переплет. Кто пройдет, кто упадет, кто проедется, кто пройдет, кто упадет, кто проедется. Двое лед не углядели, в переулок подались, пересечь его хотели, поскользнулись, полетели, распластались, понеслись, склон накатывая вскрись, задержались еле-еле, рассмеялись, поднялись. Не посыпано песком, хоть ползай туда ползком, здесь живет твоя подруга, две недели с ней знаком. Две недели, мои нервы на пределе, разве мало двух недель, чтоб пустить меня в постель? Переулок за углом убегает под уклон, вон ее старинный дом, окна светятся, к ней дороги нет иной, кроме трог тельяной. Я мне туда любой ценой, лишь бы встретиться, мне туда любой ценой, лишь бы встретиться. Переулок крутый крив, не могу сдержать порыв, по накатанной дорожке пролетаю с криком «Их!». Две недели, не предчувствуя беду, как мальчишка в самом деле я живу в наивной вере, будто я на скользком льду никогда не упаду. А весна свое берет, здесь снег прошел, растаял лед, здесь никто не упадет, не проедется, здесь живет она с другим, я не нужен, не любим. Укатала меня в дым гололедица, укатала меня в дым гололедица. Начнем, завершаем. Давайте. Давайте еще одну и все. Еще по одной. Каждому. На пассажок. Сейчас, сейчас, не ручку. Так. Говорят, на пазашок 150. Каждому. Я говорю, каждому. Хорошо. Самый любимый. Каждому. Они у меня тут много любимых-то. Все к сердцу близко. Сейчас, ладно. Любимую, ладно, хорошо, любимую, только давайте тогда вот эту. Ой, у меня все. Сейчас, сейчас. Любимую. Что-то нам не нужно. Нет, так не может быть. Почему здесь пятна? Нет, я так высоко. Сейчас не сыграю. Последний раз давал, нет, вот тут я недавно на презентации как раз тоже отыграл вроде,
Но там я больше стихов читал, поэтому я пел меньше. А сейчас я все время пою, поэтому... Раскрыв надо мною вселенную и душу мою привязав, созвездие Ольги с Еленою плывет высоко в небесах. Две звездочки несовместимые пронзают кромешную тьму. Два света, два знака, два имени, понятные мне одному, понятные мне одному. Мы все суеверием подвержены и в чем-то, конечно, слабы. И звездочки наши подвешены на тонкой цепочке судьбы. Пожарные воют сиреною, архангел пугает трубой. Не страшно вам, Ольга с Еленой? Не страшно, пока мы с тобой. Не страшно, пока мы с тобой. Вот так и иду с ними вместе я, забыв, что они от земли. Как звезды любого созвездия находятся в разной дали. Но чувствую силу целебную во сне и в дороге храня. Созвездие Ольги с Еленой спасает меня от меня, спасает меня от меня. Ну все, спасибо. До новых встреч! Спасибо! Спасибо вначале и маме. Ну ладно. Она подошла. Спасибо большое.